Добрый день, уважаемые подписчики нашего канала. Сегодня мы решили истопить печь. Вот она, собственно говоря. Коротко об объекте. Этот дом находится в деревне Бакеево, площадь где-то около 80 квадратных метров. Соответственно, решили установить заказчики вот такой вот аквакамин. Коротко о нем. У него тепловая мощность суммарная где-то 19 киловатт, теплообменник на 7 киловатт. Все остальное у него уходит через корпус, в тепловую энергию преобразовывается. Сзади мы можем увидеть два выхода на теплообменнике. Котел называется МБС Термовеста. Очень сложно было найти его именно в таком цвете, в основном они идут бордовые. У этого котла на задней части, на задней стенке находится регулятор, который по температуре открывает заслонку воздушную, что очень удобно достаточно. Вот здесь, если мы посмотрим, есть регулятор под отвертку, который также можно выставить на определенные температуры. Соответственно, при необходимости этот клапан открывается, подает воздух и гореть начинает сильнее. Мы его только затопили, но уже в систему отопления подается где-то градусов 60, что достаточно удобно. В перспективе заказчик планирует установить тепловой насос, наш небольшой 12-й. Располагать мы его будем, скорее всего, здесь, в этом же углу. В принципе, все. Спасибо за внимание. Нашего канала. Мы добрались наконец-таки до нашего объекта. Он находится позади меня. Дом порядка 240 квадратных метров. Планируем провести шеф-монтаж теплового насоса грунтового мощностью до 13 киловатт, 13,6. Дорога, конечно, отняла очень много времени, особенно от паромной переправы до объекта. Просто по причине того, что ее нет. Тем не менее, приступим. Так, сейчас мы спустились в тепловой узел. Здесь у нас уже монтажные работы все произведены. Тепловой насос сейчас у нас работает на обогрев 500-литровой буферной емкости с одним теплообменником. Она предназначена только для горячего водоснабжения. Как мы можем видеть, сейчас в системе горячей воды 41 градус. Мы установили на 50. Здесь у нас также на этом объекте присутствуют фан-койлы, крепенка на них. И теплые полы. Установлен трехходовой блок, который автоматически перенаправляет потоки на систему. То есть по потребности по датчикам он определяет, где нужна горячая вода, и направляет его в ту или иную сторону. Тепловой насос грунтовый, мощность его порядка 13,6 киловатт. Здесь он будет выдавать не больше 10, так как оказалось, что вместо 10 скважин работают только 6. Плюс диаметр труб, которые уходят в первый контур, составляет 20 мм. Соответственно, внутренний там порядка 16. Собрана вот такая вот гребеночка. Достаточно аккуратно все сделано. Напоминаю, здесь у нас был только шеф-монтаж. То есть мы приехали, объяснили людям, как что нужно сделать. Тут еще будут утепляться, соответственно, потому что иначе начнет образовываться конденсат. А когда работает тепловой насос, появятся обязательно сосульки. Получается вот такой красивый, симпатичный тепловой узел. Тепловой насос мы запустили вчера. Запустили его на прогрев бойлера объемом 500 литров. Сейчас у нас в баке 46 градусов. Мы максимально поставили 50. Сейчас запустим тепловой насос и потихоньку начнем прогревать полы и опрессовывать фан-койлы.